Репортажі та розслідування в ефірі на Еспресо ТВ. Ми продовжуємо нашу програму. Їсть її сьогодні. Відомий волонтер і публіцист Юрій Касянов. Мої вітання, Здравствуйте. пане Юрію. Хочу згадати рік тому такі, такі календарні спогади. Кінець липня це по суті в цій війні минулого року. Період найбільших наших перемог, коли ми в принципі розвивали наш наступ і брали після Слов'янська і міст біля нього. Великі рубіжі і великі міста Дебальцеве, Лисичанськ, селище Піски, яке досі ми е, утримуємо. А, на ваш погляд, що можна сказати зараз, коли рік минув? звідки лясь ми пішли як з Дебальцевого, десь ми залишилися як в Лисичанську, десь досі воюємо, як у, у Пісках. Оцей наступ кінця липня минулого року. Наскільки він ну, був таким кхм, вирішальним для е, перебігу подальших бойових дій? Ну, я в это время был в Дебальцево, Артемовске, Дзержинске, э -э участвовал э в какой-то степени, скажем так, в освобождении Дебальцева, потому что наша группа беспилотной авиации обеспечивала разведку, целеуказания э в то время, когда наши войска брали город, освобождали его. Я хочу сказать, что в то время было время безусловного подъема, э подъема боевого духа, патриотизма в войсках. Э все было на таком, знаете ли, движ, чувствовался такой, чувствовался драйв, да, в... да, в... Да, в... Да, Парает, да, вот это вот было, вот это заезжаемся. все вперед, нигде нельзя было увидеть пьяных там, разглядяев, еще что-то, все было очень так по-военному, очень дерзко, когда бросались на выручку в то же Дебальцево, когда там брали блокпосты, тут известное место Крест в Дебальцево когда там наша группа спецназа попала в засаду, и на помощь бросились тут же десантники. То есть это все было такое вот очень живое действие. Да, это были раненые, были погибшие в это время, но войска были на подъеме. Безусловно, боевой дух был очень высок. Но я хочу напомнить, что в это же время был и неудачный рейд в Шахтерск когда наши войска фактически без подкреплений на большую глубину отправились в сторону шахтерской, и там попали в засаду. Оказать им вовремя поддержку было невозможно, оказывала только артиллерия. И поэтому это время не только побед, это время и первых серьезных болезненных поражений, связанных с неадекватным командованием в первую очередь, потому что это была плохо спланированная операция. Але після а, кінця липня минулого року ми вже по суті великі такі наступи і великі території назад, які б ми забрали. І в ці наступи ми вже не йшли. По суті, це останній такий а, реальний успіх з точки зору контролю над територією. Чому? Слід спомнівати, що в то время ми двигались, да, період. Було не вполне адекватне командування. Ми знаємо, яка була ситуація в секторі Д. где наши войска стояли при границе, их постоянно обстреливали. Мы, знали, какая, мы знаем, какая ситуация была в Лавайске, мы знаем, какая ситуация была в Луганске. То есть проблемы, в первую очередь, проблемы с командованием, которые накапливались. А накапливались они еще и потому, что растягивались тылы, войска шли вперед, и руководить вот этой большой массой людей наше командование было не способно. Оно было, не было научено. Потому что много лет армия разрушалась, и на руководящие должности ставились люди не талантливые, не те, которые реально могут управлять войсками, а те, которые замешаны в каких-то коррупционных схемах, те, которые полезны для высшего, вышестоящего руководителя, те, которые смогли встроиться в систему. Вот эти люди не смогли достойно управлять войсками в тот момент. Мы прекрасно знаем, что когда были события в Иловайске, было фактическое окружение и требовалась подмога, Гелитей просто не знал, что происходит на фронте. Мы знаем, что такая ситуация была и в Луганске, когда Муженко не знал, что там происходит, и в Шахтерске. То есть это неадекватное командование, так нельзя командовать войсками. То есть было огромное количество людей, патриотов, которые готовы были освобождать нашу землю, освобождать наших людей, но Командовать ими было некому. Это раз, это одна причина. Вторая причина ⁇ это то, что вмешались регулярные вооруженные силы Российской Федерации. Да, действительно, Россия фактически вела войска, но по самых болезненных направлениях нанесла нам серьезные поражения, там где наши войска не были готовы к встрече со столь серьезным противником. Ну, понимаете, вы преследуете отступающие криминальные банды, и вдруг вам на встречу выдвигается танковая колонна. У вас нет даже соответствующего вооружения, чтобы противостоять этой колонне. Они постоянно обстреливали из-за границы, трансграничные обстрелы. Я прекрасно помню, как это в августе было, когда обстреливалось счастье, веселая гора из, с российской территории, с мерчами, долбили постоянно. Да, это было, но я считаю, что это не самый главный фактор. Россия, если мы помним, она достаточно ограниченно использовала свои регулярные вооруженные силы. На то есть несколько причин. Во-первых, они боялись такой засветки возмущения общественно, мирового общественного мнения. Во-вторых, Россия опасается и, опасалась и опасается больших потерь, то есть того потока гробов, который на их территорию необходимо было бы направить, чтобы эта агрессия прекратилась. В третьих российские вооруженные силы, несмотря на свою многочисленность и более лучшую подготовку, потому что их готовили все эти годы, они по-прежнему остаются, по сути, советской армией, советской лекал, последних вот лекала, последней итерации советской армии. Эта армия не отвечает современным требованиям, она не настолько боеспособна, как мы можем представить. Причем в российском обществе, давайте вспомним, те же самые проблемы, которые были всегда вот в России. Это пьянство, это дисциплина, да, плохая дисциплина, дисциплина, безалаберность, это неуважение к солдатам со стороны командиров. Поэтому бояться всерьез этого противника не стоит. Нам просто не надо иметь адекватное командование, волю к победе. Естественно, более лучше найкраще підготовлені силы. сили. Головна задача відправити в Росію как можно больше поток гробов тих захватчиков, які прийшли на нашу територію. Згадуючи те, що було рік тому, сьогодення нам говорить по всім параметрам про те, що такий найближчий час ну, всі сторони не хочуть втягуватися у те, що було рік тому. Ані ми, ані ні. наш е, противник. По суті, лінія фронту є сталою. Е, обстріли уздовж лінії фронту, боротьба диверсійно-розвідувальних груп так само є сталою, але ніхто в атаку не йде, ніхто ніякі міста не забирає і навряд чи забиратиме найближчим часом, хоча всяке може бути. По суті, ми і політично. В стадії такого замирення якогось е мови йде про е створення буферної зони, відійти від Широкіного. І багато вже говорить про те, що у нас майже, в принципі, антитерористична операція може вже і закінчитися, якщо всі, імплемент всі будуть домовленості імплементовані належним чином. На ваш погляд, ми припинили активно воювати чи ні? Мы вообще перестали воевать. В первую очередь перестало воевать наше военно-политическое руководство, которое не делает ставку на освобождение этих земель военным путем, освобождение наших людей военным путем. Аргументы, естественно, понятные. И, казалось бы, объективные. То есть мы не можем воевать с Россией, у нас недостаточно на это сил, экономика слабая. Давайте будем надеяться на мировое общественное мнение, на мировую общественность, которая нам поможет на санкции, на помощь нам. У меня есть информация с той стороны, полученная различным путем. Это и информация, полученная с помощью беспилотных летательных аппаратов, и информация, полученная э, от тех патриотов, которые находятся на оккупированной территории. И это известная информация, которую знают и Генштаб, и РНБО и командиры на местах о том, что противник постоянно готовится к вторжению. Такая подготовка идет с апреля месяца. Были многократно озвучены некие даты, почему эти даты озвучивались в Луганске, в Донецке. И оттуда у нас была информация, что возможно наступление 1 мая, там 9 мая. 11 мая а противник постоянно наращивает свои ударные группировки. Они не сидят, как наши солдаты в окопах. А мы постоянно готовимся <къех> воевать в обороне. Да, мы готовимся воевать в обороне, но эта подготовка недостаточная. Месяц подготовки, который проходит мобилизованные перед тем, как они отправляются на фронт, абсолютно недостаточно. После этого они находятся в окопах, где а, какой-то фактической подготовки нет. Люди очень тяжело психологически переносят вот это постоянное пребывание а, в окопную жизнь. А, подвергаются обстрелам, им запрещают стрелять в ответ. Противник действует иначе. У них практически в окопах никто не сидит. Они э, с комфортом располагаются в глубине оккупированной территории, ну, как глубине, там, на расстоянии 30 километров, чтобы их не доставала артиллерия и дальше. А, постоянно готовятся на полигонах, постоянно набирают новых э, адептов русского мира, ну, в принципе, просто людей, которым нечего кушать в той же Горловке, в том же Донецке, в том же Луганске, платят 200 долларов и таким образом обеспечивать себя новой живой силой, этим мясом, которое они собираются пустить вперед. Постоянно прибывает новая техника, постоянно äh, проводятся учения с, с артиллерийской стрельбой, танковые учения. То есть противник не собирается отступать. Это буферная зона, это большая ошибка. Как только мы отодвинемся назад, противника появится большое преимущество для того, чтобы начать наступательную операцию. Я думаю, что следует ожидать как раз-таки ожесточения конфликта. Причем не с нашей стороны. Мы не готовимся к тому, чтобы освобождать нашу землю. Мы готовимся максимум обороняться. Утримывать то, что мы занимаем на цей момент да. хотя бы. Да. Я вам скажу, что очень много людей, гражданских людей, в том же Артемовске, в Северодонецке, в Лисичанске, в Счастье, они очень сильно переживают, их волнует их личная судьба, судьба их городов, если будет все-таки принято решение о создании некой буферной зоны. По суті, в неї мають увійти всі ті населені пункти ключові, які ми утримуємо зараз на лінії фронту. Це те саме Широкіно на Півдні, це і ті самі Піски, які ми рік тому взяли. Цей ну, Лисичанськ, напевно, ні. Але щастя точно, по суті, вся лінія фронту, нам треба звільнити ці місця і, по суті, дати туди вільний доступ противнику. Так виходить. От ви вірите Путіну? Я грамма. Тим більше Захарченка і Плотніцькому, я не вірю. Я думаю, любой нормальный здравомыслящий человек не будет верить этим подонкам. Поэтому любые договоренности с ними, отвод наших вооруженных сил из зоны соприкосновения, Отвод артиллерии, там уже речь идет о том, чтобы убирать артиллерию э, калибром менее 100 мм, отводить танки полностью и так далее, это приведет только э, к тому, что мы, наши позиции будут ослаблены. Это фактическое разоружение перед противником, который не сидит на этой линии разграничения. Речь идет о том, чтобы мы отвели, понимаете, мы отводим, противник создает ударные колонны. Ему эти 30 км преодолеть, все равно, что ну, проехаться на автомобиле вот сейчас от, э, с одного края Киева на другой это очень быстро. Это может быть мгновенный рывок, скажем, направлений на тот же Славянск. Это может быть направление на Мелитополь в обход Мариуполя. Или может быть любое направление, где он может развить успех, после чего окружить наши вооруженные силы, и фактически их, их разгромить и поставить Украину на колени. Хоча Верховный Команду, как бы вы критично до него не ставилися, постоянно на полигонах, Постоянно проверяют боеготовность, постоянно у нас летают літаки, есть где техника и где боевое можно по-разному к этому ставиться, но это процесс перманентный, и він идет и на море, и на суходоле, и в воздухе. Я тоже немного знаю ситуацию, знаю, что в этих всех процессах подготовки очень много показухи. Очень много неправильной и ненужной подготовки. Вот, к примеру, уводят 80-ю бригаду, это известный случай, счастья тут не раскрываю никакого секрета. Ее выводят и отправляют на полигон для того, чтобы они проходили некую подготовку. Ребятам остается до августа месяца два месяца службы. Их выводят с того участка, где они знают все подходы противника, знают, где они поставили какие-то ловушки, где они пристреляли потенциальные цели, знают, как действует противник, с чего от него ожидать. На их место сажают других ребят, не обстрелянных, их зачем-то отправляют на полигон, чтобы потом в августе месяце демобилизовать. в этом никакой логики нет абсолютно. И так как проводится обучение на полигонах тоже бойцы неоднократно рассказывали эта подготовка совершенно недостаточная. она тоже во многом проводится формально. Если мы хотим научиться воевать, мы должны принимать лучший опыт лучших армий мира. мы должны готовить войска так, как сейчас реально надо воевать. Это должна быть и слаженность подразделений и умение использовать различные огневые средства, средства разведки, средства радиоэлектронного противодействия, не просто а, дать людям возможность пострелять из автомата на полигоне, а, выкопать окопчик там, этот максимум чему учат. это этого слишком мало. Як ви розцінюєте те, що ваші колеги-волонтери не тільки вже пішли допомагати виконавчій владі, мається на увазі у Міністерстві оборони, а й самі очолили Георгій Тука, став головою Луганської військово-цивільної адміністрації? А, ну, я приветствую назначення Георгія Туки на эту должность должність. Хотя бы потому, что знаю этого человека и знаю, что он приложит максимум усилий для того, чтобы оправдать это доверие и сделать что-то, принести реальную пользу людям на этой должности. И если понадобится, я в меру своих сил подставлю свое плечо. Хотя еще раз скажу, что я не пойду на государственную службу. Вот, на мой взгляд, один из самых удачных примеров реформы силовых это, в силовых структурах это новая полиция, которая сейчас работает в Киеве. Это совершенно новая структура. Она имеет другие задачи. Там работают другие люди, у них другая мотивация, ими командуют другие совершенно люди. Короче, никогда... прекрасно... військовый боевой офицер. Да. Поэтому это успешный опыт, и нельзя просто поменяв людей на каких-то должностях в Министерстве обороны, сделать реформу. Реформа военного ведомства – это нечто более серьезное. Это начинается с военной доктрины, это реформа системы подготовки войск, набора войск, комплектования войск, реформа системы вооружений, реформа отношений между Министерством обороны и Генеральным штабом, упразднение дублирующих звеньев. Это создание реального боевого генерального штаба, в котором работают служат талантливые командиры. Это подбор этих кадров. Все это невозможно возложить на волонтеров. Волонтеры это не ангелы, это не боги, это не какие-то суперлюди с семи пядей во лбу. Понимаете? Я поехал на фронт, там, помогать войскам, которых не было ничего в тот момент. Вот с первых дней я был в Изюме под Славянском не хватало там спальных мешков, там, карематов, не было что покушать не было ночников, тепловизор, вообще ничего не было, ни рации, абсолютно ничего, да. Это не значит, что я это делал, и я теперь могу, там, условно, возглавить Министерство обороны или какой-то его департамент. С чего вдруг? С чего вдруг? Я это делал, да, я какое-то время это делал, достаточно успешно, потому что никто другой этого не делал. Поэтому оценка плюс, безусловно. Но если бы этим занимались профессионалы, З Міністерства оборони, реформованого Міністерства оборони, правильно займається, як це дістається в нормальних розвитих странах, то, безумовно, діяли б це лучше. Яке сьогодення волонтерського руху, зокрема, організації вашої, не вистачає чого? Коштів, ресурсів, інших е, високотехнологічних речей, на яких ви спеціалізуєтесь? Е, ви маєте в виду в військах? Я маю на увазі на фронті. Волонтерський рух порівняно з тим, що було рік, тому і взагалі зараз він який? Ну я э, скажу однозначно, что положение со снабжением войск заметно улучшилось. Оно заметно улучшилось в плане там обеспечения топливом, продовольствием, э, скажем, палатками, спальными мешками. Войска не выходят, как правило, то что мы называем голыми, на позиции и в этом есть безусловный плюс. Государство с раскачки, с толкача с помощью волонтеров, без помощи волонтеров, с помощью патриотов, которые работают в Министерстве обороны и в других структурах, оно начинает заниматься тем, чем ему положено заниматься. Ну, безусловно, в войсках по-прежнему не хватает хорошей ночной оптики, средств связи защищенных. Ну, об этом можно много говорить. Не хватает нормальной бронетехники, этим не занимаются волонтеры. Дякую. Юрий Касьянов был гостем нашей студии. Залишайтесь на Эспрессо ТВ. Реклама меня швидко.